Всем привет! Начинаю новый влог. Сегодня уже 30 декабря. У нас уже сегодня начнется подготовка к Новому году. Прям не верится. Завтра Новый год. Ну а сначала хочу сделать небольшой обзорчик. Больше месяца назад я заказала на сайте SoFeel себе, так скажем, подарочек, браслет с индивидуальной гравировкой. На сайте очень большой выбор различных украшений, аксессуаров, сувениров. В общем, для себя и для своих родных вы по-любому выберете на этом сайте подарок. Ссылку оставляю в описании под видео. Ну а теперь давайте покажу браслет, который я себе выбрала. Как раз вот пришел буквально пару дней назад, так скажем, новогодний подарочек у меня получился. С браслетом шел вот такой вот бархатный мешочек, очень красивый. На подарок вот самое то. Очень долго не могла определиться, что же мне выбрать. На сайте мне очень понравились часы. С индивидуальным можно сделать их дизайном. Но я понимала, что часы я не буду носить, поэтому выбрала браслет. Он немножко, конечно, отличается по оттенку с моим золотым браслетом. Это, конечно, не золото, к сожалению. Вот такой вот браслет. Очень хорошо смотрится на руке. С часиками будет хорошо сочетаться. И здесь у меня индивидуальная гравировка. Сейчас я поближе покажу. Я здесь заказала, чтобы мне выбили имена мальчишек. Поэтому у меня вот такой вот будет браслетик. Снимается он очень легко, никаких застежек. Он просто раздвигается и все. Есть в разных цветах этот браслет, в серебре, такой желтый цвет, под золото, да, и вот такой вот цвет, как розоватое золото. Вот такой вот подарочек я себе сделала под Новый год. Я прям очень довольна, мне очень нравится, удобно с ним ходить. Ну, ссылочку на сайт я оставляю в описании. Впереди еще много праздников, так что вы обязательно что-нибудь выберете для себя и своих близких. Я уже на кухне. Для начала я позавтракаю. У меня 2 бутербродика с паштетом и огурчиком. 1 кусочек Кирюха уже утащил. Сырок и кофеек. Я уже здесь поставила варить яйца, но этого, наверное, будет мне маловато. Вечером мужу напишу список, либо я потом сбегаю, да, куплю на салат, потому что я покупала 3 десятка. В итоге мы их подъели за эти дни. Еще к кофейку выберу себе вот конфетку с сундучка. Маркушке передали за утренник. Достойный подарок. Полный просто сундук сладостей, конфеты такие, ну как бы есть и карамельки, но прям большой выбор. Я уже вчера 2 штучки съела, вечером еще 2 штучки съела. Подготовила некоторые ингредиенты, начинаю потихонечку собирать салаты. Некоторые салаты я просто нарежу и заправлять уже буду завтра. Ну там перед подачей, да, формировать. Муж мне говорит, вот, все готовят 31 числа. Не знаю, большинство, мне кажется, готовят 30-го, заготовки делают. Но вот я одна с детьми, элементарно, мне не хватит 31 числа времени, когда все отвлекают, тем более все одной делать. Я просто вечером уже буду сидеть уставшая, замученная. И зачем это? Тем более готовки очень много. У меня будет 4 салата, 2 закуски. Детям роллы намотать нужно. Я еще думаю, приготовить ли тортик. Горячие у нас будут лангусты на горячее. Во-первых, накрыть, да, убраться, может, себя в порядок привести. Короче, дел хватает. Поэтому я вот не знаю, сколько лет вот помню, я готовлю все 30 числа заранее. Я отварила говяжью печень на салат, говядину на оливье, креветки. Вот элементарно, детки скушали здесь всего лишь 3 креветочки. Я отварила, вот, наверное, вот такая вот тарелка была полная. Мясо вот сколько осталось. Минут 40 я вот это вот чистила добро. Яйца тоже отварила, пока почистила их. Яиц мне не хватит, еще муж вечером докупит, вот завтра придется доделывать. Картошки на оливье у меня нет, я вчера приготовила.
кальмара тоже что-то отварила, а он весь сжался и маловато, не знаю, может и хватит. В общем, буду сейчас первый салат собирать. Это морской такой, креветка, кальмар с соломкой, крабовые палочки с соломкой, белок с соломкой. Смазываем все майонезом. И потом уже перед подачей, завтра на новогодний стол, сюда еще добавляется икра красная. У меня прям голос садится, так что прошу прощения за мой охрипший голос. Потом я буду делать свою любимую закуску рафаэлки, сыр плавленый, яйца. Ну, я сюда добавлю желтки, так как мне в этот нужно добавить белки, да. Яйца, чеснок, можно зелени добавить, крабовые палочки. И потом уже перед подачей я буду формировать кружочки. В кружочек добавляем грецкий орех. И все обваливаем в обычном голландском сыре на мелкой терке, который натерт. И получаются такие кружочки, закусочка в виде рафаэлки. Очень вкусно. Это первых два салата. Потом у нас будет оливье с говядиной и печеночный салат. Буду готовить наш любимый. Знаете, всех салатиков понемножку сделаю, потому что муж выходной будет, чтобы на пару дней нам точно хватило. Потом уже, когда буду эти два салата делать, я вам обязательно покажу все. Детки у меня бегают, играют, бардак наводят, потом еще нужно будет убраться, постирать сегодня нужно будет. Вот элементарно, пока я чистила минут 40 эти креветки, меня дети раз 10 просто отвлекали, чтобы я им пошла переключила мультики. Так что, в общем, вот так. Время, кстати, уже 2 часа дня. Закуска рафаэлки готова. Салат нарезала. Как уже сказала, потом заправлю завтра и икру завтра перед подачей добавлю. И сделала 3 тарелочки салата с печенкой. Это наш самый любимый салат. Мы всегда его готовим. Вот так он смотрится. Печень, натертая на терке, яички, крабовые палочки, кукуруза. И сверху все затерто сыром. Сейчас пленочкой накрою, чтобы сырок не обветривался. Буду сейчас все убирать. На кухне бардак уберу после готовки. Бардак уберу, который дети устроили. Стирку нужно загрузить. Время уже 3:30 вечера. В общем, я немножечко отдохнула, убралась. Стирку развесила. Сейчас еще плед поставлю, постираю. И время уже 6 час вечера, муж задерживается на работе. Решила все-таки приготовить на десерт торт. Хочу приготовить тортик избушка или монастырская изба называют. Мы на мое день рождения такой покупали. Слоеное тесто, такие трубочки, и внутри вишня. Но у меня вишни маловато, я туда добавила еще черной смородины. И будет такой сметанный крем. Вот сейчас буду первый раз делать. Надеюсь, что у меня все получится. И деткам на десерт я сделаю вишневое желе. Кирюшка уснул у меня. Тишина, спокойствие. Честно скажу, сегодня дети меня вызывают на негативные эмоции. Так, тортик. Как вы видите, бревнышки у меня уже готовы для нашей избы. Вообще я планировала делать на 15 бревнышек, это 5 снизу, получается вот так, 5 лежит, потом сверху 4, 3, 2, 1. Так как у меня не хватило ягодной начинки, я решила уменьшить количество бревнышек, и вот вторую порцию сварила чисто с черной смородины начинку. В общем, у меня будет на 4 бревнышка, 4, 3, 2 и 1. У меня ушло на этот торт, ну вот так, если делать, то ушло у меня 1,5 листа. И вон кусочек еще остался, но это остатки у меня остались с 4-го кусочка. Я выдавила с него кружочки, завтра испеку. Будет у меня закусочка очень интересная, покажу потом. Сейчас я буду выкладывать вот эту начинку. Кстати, начинка как делается, чтобы она не текла у нас, видите, нигде практически не текло. Вот здесь немножко приоткрылось, и вот там она варится. Берем ягоды, ну вообще сюда идет вишня. Высыпаем в кастрюлю, изначально ее размораживаем и лишний сок выдавливаем. И добавляем сахар по вкусу и крахмал.
Я добавляла кукурузный крахмал и варим просто до густоты. Видите, оно даже вон не растекается. Густое, такой джем. Выкладываем сюда и заворачиваем в трубочку и отправляем в духовку. Вот такие вот, конечно, страшненькие бревнышки, но потом будет очень даже все красиво. Краюшки вот эти потом обрежутся, когда уже торт пропитается перед подачей. Крем сюда идет сметанный. Уже 9 часов вечера, мужа нет, еще он на работе. По списку моему не скупился, поэтому я больше сегодня ничего не делала. Вот напекла эти бревнышки для тортика. Крем уже я завтра буду делать, потому что мне не хватает там ингредиентов кое-каких. Завтра муж выходной, я с утра встану, пойду скуплюсь по продуктам и потом побегу на поиски скатерти, потому что я не купила скатерть, совсем с головы вылетела. В городе, когда были, я что-то так, в общем, и не нашла, уже все поразбирали. Надеюсь, что я что-нибудь найду. Честно скажу, под вечер у меня... Здрасте. Что это было? А? Под вечер у меня вообще нет настроения, потому что вот кто-то мне целый день делает нервы. Я вчера делала вот такую вот запеканку. Муж придет, вот как раз доест. Детки покушали. Очень вкусно, как-то необычно из-за того, что здесь натертая картошка на терке. В картошку я добавила яйцо и пару ложек муки столовых. Это все перемешала, выстелила, посолила, поперчила. Потом я выкладываю слой жареного лука и морковки. Ну, не прям уж там, чтобы горелое. Такое, знаете, протушенное немножко. Потом у нас идет грибочки и курочка. Все солим, перчим, никаких майонезов, ничего здесь нет. И вот когда оно только-только горячее вот с духовки, оно такое сочное, такое вкусное, мне прям очень понравилось, хотя вроде бы такие простые продукты, да, как мы всегда привыкли готовить, но вот из-за того, что вот картошка на терке и заранее обжаренный лук, прям вообще очень вкусно. Буду сейчас убираться на кухне, детишек нужно искупать, самой тоже душ принять. Сейчас пока все искупаемся, уже 10 часов вечера, уже и спать ложиться. Доброе морозное утро. Вроде бы 20 градусов, но по ощущениям намного больше. Так, 31 декабря. Что-то совсем не выспалась. С мужем долго сидели на кухне, чай пили. Я уже с детьми уснула. Муж приехал, пиццу привез. Пошли пиццу с чаем пить. В итоге в первом часу только спать легла. Сейчас у нас на часах уже 10 утра. И я бегу по списку скупиться и на поиски скатерти. На рынке нужно зайти. Овощи купить на рынке будет получше, я думаю, чем в магните. И нужно прийти, сделать крем на торт. Крем смазать, торт поставить, смазать, чтобы пропитался. Ух, как рука замерзает, слушайте, прям вообще. Я уже дома купила вот такую вот скатерть белую. Правда, она с розами, но уже какую нашла, потому что ничего нет. Уже я смазала тортик. Стоит, вон у меня пропитывается. Потом краюшки обрежутся. Украшу его. Сделала оливье. Я хотела оливье сделать слоями, но в итоге не стала заморачиваться. И варю уже рис для детских роллов. Куда ты лезешь, помощник? Муж пошел в магазин детям сок купить. Детишкам делаю подливку с индейки и отварю еще потом пюрешечку попозже. Покупки я вам уже не показывала. То мандаринки, то огурчик, то помидорчик, то яблочки, то бананчики. Хочу сделать салат. Не знаю, что я еще буду туда добавлять, но хочу сделать вот с копченым окорочком и корейской морковкой. Наверное, еще добавлю сюда кукурузку, сырок голландский. Может быть, яички вон лежат отварные. Короче, что-нибудь сейчас допридумаю. Вот так салатик оформила. Окорочок, сыр, кукуруза и корейская морковка здесь. И яичко. Такой симпатичный получился. Обрезала я тортик. Вот такой срез. Еще он пропитается до конца. А это можно скушать. Принесли наши знакомые подарок детям. Игрушка.
на елку стеклянная. Столько конфет. Только жалко, что вам это все нельзя. Им уже знакомый привез мальчишкам по вот такому вот подарочку. Еще один там стоит. Буду сейчас вот это все убирать и будем заниматься уборкой. Прилегла немножко отдохнуть. Да нужно сейчас будет уборкой заняться. Да? Ну и потом уже полностью наш новогодний стол увидите в следующем влоге, который выйдет уже в следующем году, как мы отмечали, праздновали Новый год. Подарки мальчишкам попозже занесем. Я что-то не выспалась, голова болит, да, поясница что-то так болит. Пока готовила, там стояла. Думаю, прилягу, подождут все дела. Этот влог я буду заканчивать, и, знаете, хочу буквально пару слов вам сказать. Я хочу сказать вам огромное спасибо, что смотрите меня, комментируете, подписываетесь на меня. В этом году у меня прям много так было новых подписчиков. Всем огромное-огромное спасибо. Это для меня, знаете, такая мотивация, чтобы я больше снимала, больше работала. И вот 2022 год я вот прям хочу, чтобы для меня прошел более продуктивно. Хочу вот прям пахать и пахать, знаете, в голове там уже куча мыслей, куча планов. Я надеюсь, что у меня это все сбудется, что я запланировала. Вот прям хочу, чтобы прям, знаете, себя в ежовые рукавицы взять и как-то больше работать, потому что этот год как-то более расслабленно прошел. В этом году у нас будет первый Новый год в этой квартире. Ой, прям, знаете, не верится, уже прошел ровно год. Что я хочу сказать вам еще? Я пожелаю вам и вашим семьям только крепкого здоровья, достатка, потому что сейчас без денежек вообще никуда. Будьте счастливы, почаще улыбайтесь, пусть ваши все мечты обязательно сбудутся. Ну а на этом я с вами прощаюсь. Всем спасибо за просмотр, что досмотрели это видео до конца. Я желаю всем хорошего новогоднего настроения. Обязательно улыбнитесь. Желаю вам хорошо отметить. Ну а мы увидимся с вами в 2022 новом году. И уже в новом году вы увидите, как мы будем праздновать Новый год. Всем пока-пока. Пока!